Доброго вечора. В Ефірі програма Час інтерв'ю. Маємо нагоду поспілкуватися з народним депутатом України, членом бюджетного комітету Дмитром Ветвицьким. Вітаю вас, пане Дмитре. Добрий вечір. Пане Дмитре, от цього тижня Верховна Рада ухвалила у першому читанні закон щодо реорганізації Нафтогазу, яким забороняється приватизація газотранспортної системи. От цього до цього опозиція, як відомо, кілька разів блокувала роботу парламенту, так аби не допустити розгляду саме цього питання. От, врешті, зупинилися на законопроекті Юрія Кармазіна, але навіть він не проголосував за той закон, який автором якого власне він був. Чи бачите ви якісь небезпеки для нашої газотранспортної системи у зв'язку? зв'язку із цим законом, який був ухвалений, і якщо навіть немає небезпек сьогодні, то чи не виникнуть вони вже до другого до третього читання взагалом? Як буде це питання виглядати в результаті, коли вирішався питання по газотранспортній системі України, то в началі правительство Верховного Раду подало соответствующий законопроект, в якому говорилось практично о приватизацію ГТС. Ну, потом искали выход из положения, имею в виду большинство Верховной Рады и члены правительства, как выйти из сложившейся ситуации. Потому что оно ну, такое чувствуется, что кое-кто хочет все-таки ГТС сдать. И я думаю, дискуссия дошла уже до второго законопроекта, который внесли представители оппозиции. В первом чтении он был проголосован. В этом законопроекте четко говорится, нельзя приватизировать, нельзя сдавать в аренду, остается собственностью Украины. Но уже есть заявление следующее, я вам зацитирую. Это заместитель министра энергетики и угольной промышленности Украины Владимир Макуха заявил, что текст законопроекта будет подправлен ко второму чтению для создания консорциума по управлению газотранспортной системой, то есть ГТС. Ну что такое консорциум, это тоже вещь расплывчатая и понятие расплывчатое. Я так понимаю, что если была уже конкретика какая-то, остается собственностью Украины, мы будем сами модернизировать, сами использовать и те же миллиардные прибыли получать дальше. Но такие заявления наводят на мысль, что даже используя законопроект в первом чтении от оппозиции, можно прийти к тому, что будет создан консорциум, и кто будет членами этого консорциума на сегодняшний день неизвестно. Но есть опасения, что это могут быть любые частные фирмы, частные фонды, и мы будем иметь консорциум, который уже не будет управляться правительством Украины, то есть не будет управляться украинской стороной. Это говорит о том, что и сама ГТС уже тогда не сможет полноценно принадлежать Україні єдине, що буде знаходитися на нашій території, угу. тобто протистояння довкола цього питання, я так розумію, що до другого читання також продовжиться. Так, да, розуміється на сьогоднішній день. ніяк вопрос конкретно не вирішено. А такі заявлення, як ми тільки що слышали цитату замістителя міністра, говорять о том, що все ще впереди. А як на вашу думку, взагалі можуть розвиватися газові відносини між Україною і Росією, особливо в контексті намагань української влади переглянути газові домовленості з Росією так? візиту президента знову ж таки на засідання Євразес і протистоянь довкола газотранспортної системи безпосередньо в парламенті України? Зараз ситуація слідуючим образом розвивається: Росія, російська сторона відкрито давить і шантажує Україну по поводу ГТС. ясно, понятно, что хотят ее получить собственность. Каким путем, если не мытьем, так катанием, ну что такое газотранспортный консорциум? Если будет по 30%, ну, например, 30% украинская сторона, 30% российская сторона и 40% иностранный инвестор. Но ну, любой инвестор иностранный может быть в итоге российские собственники. И если мы получим такой консорциум, я считаю, нам нужно ГТС, и шельф Черного моря э, использовать одновременно и понимать, что это одно целое. Если Украина будет добывать больше газа и есть э, на сегодняшний день совершенно реальные разработки, совершенно реальные планы 35 миллиардов добывать кубов по году. Если нам там нужно 56 миллиардов кубов, то это 60% всего газа мы можем иметь собственного. И триллионы кубометров газа находятся на, Черномор, на Черноморском шельфе. Не имея уже в собственности ГНТС и полностью ее не контролируя, но смысл тогда развивать Черноморский шельф мы не сможем сами. Это придется тогда отдавать уже полностью российской стороне. И Украина будет останется здесь уже только наблюдателем, и мы опять будем за свой же газ платить и за транспортировку, и за снабжение, потому что ну, газ же шельфа мы же не сможем транспортировать без ГТС по территории Украины, и не сможем его сами продавать в Европу. Нам придется говорить с, со всем консорциум, который может быть создан. И здесь уже есть проблема действительно серьезная. Все-таки имея газ на, Черноморск, на черноморском шельфе, имея газотранспортную систему, этот вопрос, я считаю, было бы необходимо как-то одновременно решать, если уже там будет British Petroleum отдавать разработку, то нужно тогда понимать уже, кто будет добывать, кто будет транспортировать, и какие перспективы будут для Украины, для того, чтобы мы полностью влияли на весь процесс. Кто влияет на весь процесс, тот и будет влиять на цену. Для того, чтобы нам добиться для себя понижения цены, нужно процессом управлять. Пане Дмитре, от уряд періодично вкидає деякі ідеї, які нібито з першого погляду покликані зменшити енергетичну залежність України безпосередньо від Росії. Зокрема, декларує, наприклад, розвиток альтернативної енергетики, то уряд говорить про реверсну роботу ГТС взагалі, то веде відповідні розмови з Туркмен Баші, що було також нещодавно. От як на вашу думку повинна діяти влада України в умовах залежності від цього російського газу, аби її, тобто владу України, не запідозрили не в торгівлі національними інтересами. Нужно вести политику следующим образом. Договариваться на равноправных условиях, на адекватных условиях, одинаковых условиях и Украина, и Россия должны стоять. Мы должны свою ГТС защищать и свои интересы защищать, потому что ну, ни одна из европейских стран, мы прекрасно понимаем, ни Германия, ни Австрия, ни наши соседи поляки ничего не отдавали Российской Федерации, Российской стороне, но имеют и газ дешевле на сегодняшний день. И имеют в общем-то защитили свои интересы без сдачи чего-либо и мы должны стоять на этих позициях по-другому не получится как бы мы не хотели если мы начнем чем-то уступать но мы можем сделать там цену дешевле на какой-нибудь год-два и то если из этого что-либо еще получится я думаю мы не должны делать ни шагу назад в этом вопросе настаивать на своих национальных интересах и ну, заявление о какой-либо там энергетике. Солнечная энергетика, ветровая энергия. Но мы достаточно и так добываем урана, достаточно имеем электростанции, достаточно производим электрической энергии. Я не вижу здесь большого э, какого-то перспективы для нас, кроме заявлений. Если говорить, заменить газ на уголь, ну, мы не сможем это сделать в городах. Мы это уже обсуждали, прекрасно понимаем, что нельзя в центре Киева... Э, топить углем или спаливать уголь для производства электроэнергии, если это находится в центрах в столице, в центрах областных центрах на Украине. Поэтому тут экология не поборем. Мы уголь, дым от угля, мы понимаем, это будет стоить гораздо дороже, чем просто платить за газ. Здесь эти заявления ну, какой-то решающей роли не сыграют. Есть газ на Украине, необходимо его вот добывать и повышать добычу газа. Мы на сегодняшний день стали меньше добывать, чем в 2010 году. Вот это вот проблема. Если бы мы наращивали свою добычу каждый год, то было бы проще и говорить о том, что мы независимы в газовом вопросе. И пора уже от слова перейти к делу. Конечно, я думаю, новые разработки тех месторождений, которые разведаны, необходимо вести очень быстро. И есть все возможности быстро. И разведывать, потому что еще много запасов, понятно, есть на Украине газа, они не разведаны, нужно работать планомерно в этом направлении. И деньги, вот те, которые мы тратим на проведение футбольного чемпионата Евро, было бы желательно все-таки в энергетическую независимость потратить, для того, чтобы наша страна была в целом независима. Ну про євро вже говорити мабуть запізно, оскільки вже витрачено достатньо факт. багато да, грошей. І, факт. і вже було визнано, що вони навряд чи окуплять себе. Ці ну, розуміється, гроші. як вони мого окупитися? Пане Дмитре, от запитання до вас як безпосередньо до члена бюджетного комітету влада афішує ухвалення незабаром законопроєктів, які покликані наповнити бюджет. І, до речі, афішує, що це буде не лише за рахунок простих людей, як це було досі, але і за рахунок багатіїв. Так, от ближчим часом мають бути розглянути закони про податок на розкіш і податок на офшорні операції. От проте у нас уже такою стало нормою, коли від початку розгляду закону так до його уже завершення вихолощуються усі. Ті ключові норми, які власне, і повинні бути покликані на вирішення проблеми. От не раз було так, що депутати від влади вихолощували закони на свою користь. Так? От які перспективи, на вашу думку, ухвалення саме якісного закону про податок на розкіш має Україна? Такі законопроекти необхідні для того, щоб ми просто повернули доверие до фінансовій системі государства. Від ми зараз говоримо про фонди. Но Після того, это можна делать, И вице-премьер Тихипка как бы не рассказывала о пенсионной реформе, о всех удачах, о всех перспективах. Сначала необходимо вернуть тысячу, то, о которой уже много говорилось, для того, чтобы люди на начали верить, что будут государства по долгам платить, будут рассчитываться с ними. Это крайне необходимо. Необходим и такой же закон о налоге на роскошь, потому что ну, без этого ну, мы не сможем сделать, вернуть доверие. Все-таки э, люди будут видеть, что получают э, налоги. И эти налоги можно потом использовать для повышения пенсий минимальных. Но уже Сколько они говорили, но все-таки тысячу уже нужно сделать пенсию, чтобы она сравнялась с прожиточным минимумом. И для этого необходимо такие законопроекты вносить в Верховную Раду, рассматривать. Но как уже их там получится дорабатывать, очень бы хотелось, чтобы опять же те же бедные слои населения сами эти налоги не платили. А сделать так, чтобы... Все-таки часть расходов багато взяли на себя і з бідними поделились. і я думаю, якщо хорошо поработати, нормальні перспективи є у этих законопроектов. Ну а таки, якщо зупинитися саме на цьому законі про податок на розкіш, так які на вашу думку повинні бути головні ключові моменти цього законопроекту, взагалі наскільки він в результаті міг би поповнити державну скарбницю? Нужно облагать налогом самых богатых и самые большие доходы. Вот еще один пример из этого законопроекта. Если 15 минимумов, зарплата в районе 2000 долларов, это уже роскошь. Месяц облагается налогом. Но с другой стороны не облагаются проценты на дивиденды. Если 400 там, миллионов человек получают в месяц, то они не облагаются. Но это же явная профанация, это же не закон, который будет действовать. Там есть что обговорить, и таких примеров много. Но я уверен, его можно довести до конца, и необходимо уже его принимать в том или ином виде, и дальше дорабатывать, чтобы хотя бы было понятие. Богатые должны платить налог на роскошь. Если человек может себе позволить там, машину высокого класса, вертолет, самолет – І це буде облагатися налогом, це совершенно нормально, і це хоча б вернет довіру к фінансової системи в нашому государстві. Угу. Пане Дмитре, от ми нещодавно стали свідками, як Конституційний суд визнав неконституційним положення про е, декларацію видатків чиновниками. Так яка гарантія того, що люди заможні, які є більшістю у Верховній Раді, ухвалять такий закон, який, е, скажімо, обмежить їхні ну фінансові можливості. Это уже должна быть прерогатива президента, и он должен задавать тон вот в этих вопросах. Я думаю, уже ну, настолько эта дискуссия в обществе сильна, и понимание есть того, что так должно быть. Я уверен, если не, не спустить эту тему сейчас на тормозах, не перенести на год, на два, необходимо начинать. Я почему говорю, этот закон, да, не, он не полностью там какой-то идеальный, и сколько там он принесет бюджет, мне как работнику бюджетного комитета трудно сказать, разные есть цифры, от 1 миллиарда, и 4 миллиарда, говорят, и 10 миллиардов. Но сколько бы он ни принес, необходимо начинать этот вопрос решать и данный закон принимать. А то, что его нужно будет под мерки европейских стран, развитых стран, потихонечку подводить. Ну, возможно, на это еще и год, и два понадобится. Может быть, и три, и четыре. Но Начало необхідно робити вже сьогодні. Угу. І ще хотів би зупинитися на вашій ініціативі. Ви запропонували ухвалити законопроект щодо змін тексту гімну е, України. От чим покликана таке ваша, така ваша ініціатива вирішити економічні, моральні, гуманітарні проблеми? До чого це? Ну я предложив слова гімна. членов мэрла Украины, заменить, слава богу, в Украине есть правда и воля. Я почему это сделал? Совершенно сознательно в 2011 году, в начале прошлого года, зарегистрировал этот законопроект, и слава богу, он еще в Верховной Раде числится, и его собираются рассматривать. У меня очень большое желание, чтобы его рассмотрели. Я уверен, вот все, что сейчас происходит у нас в стране, Столько сложностей, столько проблем, которые медленно решаются, вообще не решаются, замалчиваются, и многое не удается сделать. Хотелось бы все-таки, чтобы в нашей стране слова о Боге были, так как у многих стран, потому что все люди прекрасно понимают, с Богом что-либо делать проще, любое дело, с верой, и человек, который верит в Бога, который прославляет свою страну в гимне, он ну, меньше будет делать таких вот решений. Даже то, что в Верховной Раде мы сегодня обсуждали, не все нормально работает. И каждый на своем месте с верой в Бога сделает больше. Но ну, есть хорошая пословица в народе – без Бога не до порога. И любое дело начинать и результативно заканчивать с Богом проще. Я считаю, что Наша страна заслуживает того, чтобы в гимне, как в национальном символе нашей страны, были слова о Боге. Я в этом ну, полностью уверен. Если это изменить, это даст ну, другие возможности для нашей самостоятельности, для нашего развития, для воспитания молодого поколения и э, для уважения вот, ну, для людей, которые уже старшего поколения. Ведь не без уважения к старшим мы не можем никуда двинуться. И вот эти вот все мизерные пенсии, вся эта бедность, нищета, это же тоже большая проблема. И тот же чиновник, если будет верить Бога, он подумает, брать ту взятку или не брать, отвечать потом перед законом или не отвечать. Или можно просто помочь человеку выполнить свою работу и сделать это корректно, качественно. Поэтому, я думаю, вера – это очень большое дело для того, чтобы у нас в стране было развитие. Я очень надеюсь, что и мои коллеги, депутаты народные это поддержат. И хотелось бы, чтобы люди это поддержали. Но в итоге много приходит и писем, и пожеланий. Многих коробят эта строка «Слова о смерти». Священный мэрла Украины. Я думаю, уже о смерти натерпелись достаточно. То, что сейчас происходит, хотелось бы изменить к лучшему. Я думаю, Слава Богу, нам в этом обіцянні допоможуть. Знаєте, от мої особисті спостереження доводять, що якраз хабарники, які найбільше чиновники хабарники які беруть ці хабарі, вони якраз свої кабінети якраз обставляють іконками. От. Наскільки актуальна ця тема сьогодні, коли переважній більшості нашого населення все ж таки нема чого їсти? У нас це проблема, що нечего їсти, і бідність вона сама по собі не вирішиться. Конечно, это не то, что первоочередное нужно бросить все и начать заниматься этим вопросом. Но э, пять лет практически работая в Верховной Радио Украины, много вопросов были, которые менее значимы, которые вообще не значимы. Миллион законов, Прошел ну, пачками, которые ну, были ни о чем. Даже мы их и принимали. Они ни, ни, ничто не изменили в нашей жизни. Но то, что э, чиновники, люди с достатком, сейчас, конечно, там, с иконы в золоте и с жемчугами ставят в кабинетах. И даже есть, ну, некоторая такая мода, есть у тебя деньги, ты серьезный бизнесмен, там, э, необходимо построить храм. Но и храм это хорошо, когда строится, можно его построить, и дорогие иконы купить, но еще же должен кто-то ходить и в церковь, и должен кто-то искренне молиться, и для того, чтобы это из поколения в поколение передавалось в нашей стране, я думаю, мы должны лицом к Богу повернуться и прославлять Украину, прославлять Бога в Украине в нашем гимне. Это все-таки будет не сразу змінення, але необходимо їх зробити. Я уверен, що кожен прожитий рік сфера Бога буде приносити нам хороші результати гораздо більше, о чому бы ми там не спорили з Верховною Раде. і какие бы ми закони не приймали з Богом Ми зробимо це лучше. Сподіваюся, що ви праві в цьому питанні. Пане Дмитре, дякую вам за розмову. Я нагадаю, що ми розмовляли з народним депутатом України, членом бюджетного комітету Дмитром Летвицьким.